Сегодня через своего адвоката я подала заявление о преступлении, которое все время происходит и действует против моей мамы. Это преступление состоит в том, что ее незаконно осуждают, ее не ей не предоставляют медицинской помощи. Она находится все время в состоянии боли. Она не может двигаться. И когда она не может двигаться и вставать, ей говорят э, сотрудники Минздрава о том, что она должна э, больше двигаться и какие-то выполнять физические упражнения. Когда ее везут на суд насильно, она не может двигаться. Пишут о том, что она находится в хорошем состоянии здоровья. Когда она теряет сознание на два часа, на следующий день говорят о том, что этого не было. Меня просто... Возмущает этот факт, когда люди, которые дают клятву Гиппократа, потом идут и цинично подписывают фальсифицированные диагнозы о том, что люди, которые, человек, который находится в постоянной боли, не испытывает эту боль, и что он может двигаться и чувствовать себя абсолютно нормально. И дают таким образом разрешение проводить следственные действия по 3-4 часа каждый день. Пытают человека светом, видеонаблюдением. Поэтому этот факт мы изложили в заявлении. С помощью адвоката я изложила в этом заявлении. Надеюсь, что прокуратура откроет уголовное дело по этому факту. Спасибо.